Всех приветствую. Эта игра Fallout 76 продолжает свои приключения. Как вы видите, персонаж... У персонажа обезвоживание и уже голод там. Из-за этого снижена его ХП и выносливость для увеличения ускорения его бега. Сейчас тогда его... Надо что-нибудь похавать. Вино. Грязная вода. Отбивные из собачатины. Ну, которые я делал в прошлых видео. Собачьи консервы. Тухлое мясо. Тухлые фрукты. Ладно, сойдет. Надо глянуть. Тут ничего интересного нету. Привет. Чё, отдыхаем? Is this thing on? Great. Hello, survivors of this garbage dump. I'm Sophie, and this is my stupid survivor story. Dumb shit go. Oh yeah. Before the bombs, I was a librarian. And now I can read everything all the time. Whee! Look at me! I'm lucky. Wait, no, no. Maybe. Ладно, сейчас одену свою броню. Farmers who prepared for the end times. И продолжу путешествие. Some sort of religious thing. Yeah, yeah, that's right. No. No, I got it. I was a sweet little kid and lived off some cat food containers in a super duper mart for months near my parents' rotting carcasses. Nobody came. Nobody. I learned how to deal. You should too. The responders are a joke. Мне нужно вот сюда вот. Nobody helps поискать anymore. Делберта. Уинтерса у его дома. If you're not a total idiot, you'll get out of this dump before the responders get you killed. Leave the sick behind, you're better off. Trust me. Whiny babies can stay here and play make-believe, but anyone with half a brain will go up to the mountains and drop the dead weight. Delbert already tried to stop me. Sorry. Say nobody will be around to teach you how to eat shit now, Flatwoods. Bye, suckers. Love always, Sophie. Чьи-то ноги торчат из мусорного ящика. Ой, а что такое?
А, ну да, я вспомнил, я здесь уже был. Там же стоит этот агрегат с едой. Так, поискать Делберта. Ищем Делберта, где он? Где-то должен быть уже здесь, рядом. Вот здесь вагончики, что ли? А вот и Делберт. Привет, Делберт. Reverend Delbert Winters here, born and raised in this very town. Lent my own church to the responders for their outpost here, and you're welcome. The responders are on a true mission, you see, helping folks through thick and thin, till the heavens open up again and take us all up, anyways. Делберта. When this all happened, I figured, like most, it was time. This was the end, but it wasn't, was it? We're still here. At first, I thought it was a mistake. Свой последний день Делберт посадил какие-то семена там. Maybe we did some wrong. Все было спокойно. Didn't give enough to charity, maybe. Didn't praise his name, even in the worst of times. Maybe thought some things that ought not to been thought. So I asked him. I asked how. Мозгогрипп. Why? I fought your wars on Earth. I'm ready to fight them up there by your side. Then, in my despair, I saw some survivors eating raw rat carcass behind a dumpster. You ought to cook that first, I warned them. Seemed obvious. We tried but got sick, they said, covered in their own filth. I realized right then and there that I was being tasked. Then on, I built kitchens, cooked food, fed anyone who walked up with an empty belly, and I was thankful for my task in life. Diabetes. Next time hell or high water land in my stoop, I'll be swept clear away with it. But until then, let's share a home-cooked meal together, all right? Так, а что мне надо еще сделать? Поискать инструкции по подготовке волонтеров. А, понятно. Я еще не все сделал. Рецепт. Отрезать кусок мяса от ближайшей коровы. Жарить, пока жидкость не перестанет сочиться. Прикольно. Все. Готово. От брамина. Иду искать брамина. У меня здесь холодильник. В котором пусто. Вот и брамин.
Блин. Убегает, гад. А ну иди сюда, ужин. Может мне в него из пистолетика какой-нибудь? Только не говорите, что закончились патроны. Ну, золотые часы. Что-то еще у вас интересного есть? Так, а мне нужен Брамин. Готово, мясо есть. Теперь древесину для костра. Так, вот дерево. А вот и похоже, я не могу в своей броне готовить. Понятно. Приготовить стейк из брамина. Все готово. Куда дальше? Обратиться к киоску самообслуживания. Все, мне, короче, дали какой-то доступ. Дали доступ, теперь я волонтер. Помогите нам выполнить недельную норму по выкапыванию могил.
связаться со спасателями через базу данных. Если задание. Джефф, надеюсь, в Флетвузде дела идут хорошо. Хочу поделиться одной мыслью. Если у нас найдутся лишние люди, неплохо было бы отправить их на шахту Гоули. До войны там как раз устраивали взрывы и могли оставить динамит. Сейчас бы он нам пригодился. Я понимаю, волонтерская программа снимает много времени, так что все будет, как ты скажешь. Сообщение от Марии. Я что, не связался, что ли? Testing those water samples. Smart move. That overseer lady said more people would be coming. It's nice to meet you. Так, мне нужны какие патроны 10-миллиметровые. Why not grab a stim pack or two? It sure is great to see living human beings again. Походу, у нее это. While you're here, why not grab a stim pack or two? Пистолетик какой-то я сейчас видел, куплю у него. That overseer lady said more people would be coming. It's nice to meet you. Так, а патроны тут 44, получается. 44. If you need supplies, Bob's got you covered. With smarts and a little luck, you'll do just fine out there. With smarts and a little luck, you'll do just fine out there.
Так, со штаб-квартирой я связался. И соединение прервалось. Счет висит, квест. Создать броню. Если у меня есть необходимое все для этого или нет. Сейчас глянем. Блин, требует одну крышку, а у меня есть она, нет? А, фиг с ним. Так, далее тут еще какой-то квест. Осмотреть базу в аэропорту. Да, туда далеко надо идти. Так, а мне тут ничего не доступно пока. Ладно, буду завершать это видео. Получается, это уже четвертая серия по Fallout 76. Мое четвертое видео выложить получится его намного позже, чем закончатся вот эти вот бесплатные выходные. Всем, кто смотрел, спасибо за просмотр и пока.